Большой семейный праздник прошел минувшие выходные в парке Иксленд под названием «День попутного ветра». На свежем воздухе дети и родители совершенно бесплатно развлекались в командных и индивидуальных играх, участвовали в анимациях и танцевали под выступления местных артистов. Каждый в деле, ля-ля-ля. На Большой поляне парка Иксленд прошел турнир по лазертагу для юных посетителей праздника, а родители смогли проверить друг друга на устойчивость и силу в импровизированных поединках бойцов сумо. Начали! Давай, давай, давай! Вот это классно! Профессор Забабахин поделился с дмитровской ребятней секретами приготовления криогенного мороженого, сделанного на жидком азоте. Каждый желающий мог затем попробовать креативное лакомство. Самое главное, друзья, жидкий азот – очень холодное вещество. Вот синие губы даже у кого-то. Видите, не губы, смотрите, это вам. Для любителей активного веселья организаторами семейного праздника был проведен фестиваль красок «Холли». И завершила День попутного ветра веселая водная процедура «Пенная вечеринка», в которой с радостью приняли участие как мальчишки и девчонки, так и их родители.